Если бы я мог начать сначала бренное свое существование, я бы прожил жизнь свою не так. Прожил бы я жизнь мою иначе. Я не стал бы делать то и то. Я сумел бы сделать то и это. Не туда пошел, а туда. С теми бы поехал, а не с теми. Зная точно, что и почему, я бы все иною меркой мерил. Ни за что не верил бы тому, а тому и этому бы верил. Я бы то и это совершил. Я бы от того-то отказался. Те и те вопросы разрешил, тех и тех вопросов не касался. Словом, получив свое вдвойне, радуясь такой своей удаче, эту вновь дарованную мне, прожил бы я жизнь свою иначе. И в преддверии стужи ледяной у конца второй моей дороги тихий, убеленный сединой, я подвел бы грустные итоги. И в конце повторного пути у того последнего причала я сказал бы: Господи, прости, дай начать мне, Господи, сначала, ибо жизнь она мне и сама столько раз давала убедиться. Поздний опыт зрелого ума возрасту другому не годится. Да и сколько жизни не живи, как бы эту лодку не ломала, сколько в этом море не плыви, все равно покажется, что мало. Грозный царь на бронзовом коне, саркофаги Греции и Рима. Жизнь моя, люблю тебя вдвойне и за то, что ты неповторима. Благодарен ветру и звезде, звукам водопада и свирели, струйка дыма, капля на листе. Грозовое облако сирени, ветер и звезду благодарю. Песенку прошу, чтоб не молчала. Господи Всевышний, говорю, если бы мне все это сначала.